Лето для коммунальных служб серьезная нагрузка, и объем мусора в Сухуме в сезон заметно увеличивается. Как город справляется с этой задачей? Об этом поговорим с начальником управления благоустройства Саидом Курипом. Он с нами на связи по телефону. Саид, здравствуйте. Добрый день. Летом население Сухума значительно увеличивается. Насколько возрастает объем мусора в курортный сезон? Этот период, начиная с где-то середины июля, увеличивается. Насколько мне трудно сказать, но мы по мусору, если говорить, то объем мусора увеличивается порядка на 200 кубов в сутки. 200-300 кубов. А как вы справляетесь? Хватает ли техники, сотрудников? И сейчас до сих пор, насколько мы понимаем, мусор вывозят в Галский район, то есть на такое большое расстояние. Да. У нас администрация города приобрела машины, мусоровозы, около 4 единиц, и поэтому мы сейчас в этом году, то есть проблем так с транспортом не ощущаем. Возим на полигон город Гал, так же, как и возили. То есть и транспорт, и люди, которые работают, работники, у нас в этом плане проблем на сегодняшний день нету. Действительно, надо отдать должное переполненных баков, чтобы вовремя не убирали. Такой картины в городе практически нет. Может быть, какие-то единичные случаи где-то, когда вы не успеваете, но лично я такое не видела. Может быть, с вашей точки зрения, какие-то районы наиболее проблемные, где большее количество мусора? Какие районы вы бы выделили? Вы знаете, у нас получается график 2 раза в день убирается по всему городу. Машины распределены по всему городу. Есть участки, то есть свыше 800 точек контейнерных, евроконтейнеров 1,1 куб. И мы обслуживаем их без разницы, в каком районе. Единственное, есть момент, когда строительный мусор, технический мусор, имеется в виду после ремонта, домашняя мебель, которую выбрасывают. Эти вещи, есть моменты, где люди выбрасывают рядом с этими контейнерами, хотя они должны обращаться для того, чтобы мы предоставили контейнер и увозили это. Но эти вещи происходят сейчас не в центральной части, может, в городах, а так по окраинам, можно сказать, таких местах, где меньше видно в темных время суток, вечером подъезжают, выгружают. Такие вещи происходят. А так, по бытовому мусору у нас, по большому счету, машины 2 раза в день убирают ежедневно, без выходных. Что касается строительного мусора, тоже отдельные машины ездят, также они по графику, по всем районам. То есть, бывает, когда какие-то перебои, но в основном, у нас ежедневно работа происходит по одному графику. Что касается работников, достаточно ли их у вас? Есть ли вообще проблемы в этом плане? Знаете, сейчас мы не ощущаем проблем. Работники есть. В основном это приезжие люди. К сожалению, мы объявления давали по поводу местных людей. Очень трудно найти, хотя заработная плата нормальная считается. Мы платим, но на сегодняшний день дефицита рабочих не ощущаем. А нормально это сколько за заработная плата? Потому что работа тяжелая, и понятно, может быть, почему не все хотят. У нас получают, около 40-50 тысяч в среднем получает человек. Хорошо, а по поводу несанкционированных свалок, это же проблема не только для Сухума, вообще для всех районов Абхазии. Как сейчас с этим обстоит дело? Часто ли сталкиваетесь с несанкционированными свалками? Вы знаете, сейчас уже стало меньше, потому что взаимодействуют структуры администрации, и мы в том числе, и управы, все смотрим, наблюдаем, выявляем какие-то вещи.
сигнал сразу поступает, мы реагируем и так далее. То есть в этом плане чуть-чуть улучшилась ситуация. Ну, как вам кажется, люди стали понимать или более ответственно к этому стали относиться? Или контроль властей все-таки? Что больше? Думаю, что прежде всего контроль, потом уже, я думаю, постепенно и понимание легче будет достичь от населения. Количество контейнеров вы будете расширять? Планируете ли расширять? Или сейчас, как вам кажется, достаточное количество по городу? Мы на сегодняшний день заявки, которые поступают от граждан, от организаций, от управлений домами, по большому счету все заявки по установке контейнерных площадок на сегодняшний день все эти заявки исполняем. Другое дело, что их надо время от времени менять, а так по большому счету нету такой проблемы, чтобы нужно было поставить, и мы не могли поставить. Такой нету проблемы. И последнее, по поводу полигона в селе Кацикат. Так он и не запущен. Есть ли какие-то, может быть, изменения в этом вопросе? Или пока в ближайшей перспективе предстоит вам возить мусор в ГАЛ? Ничего нового по этому вопросу? Мне ничего не известно по этому поводу. Мы обслуживаем полигон в городе Гал, возим туда. Насчет другого ничего не могу сказать. Но нагрузка увеличилась по расходам тоже, возить мусор в ГАЛ? Естественно, конечно. Конечно, цена на топливо, вы знаете, в разы поднялась и так далее, и так далее. Все эти моменты сказываются, конечно, на нашей работе. А люди как платили? Я сейчас боюсь ошибиться по тарифу. Какой тариф по городу за мусор люди платят? Там какая-то смешная сумма выходит. У нас тариф, который действует решением городского собрания, который принят в 2015 году. Сегодня 2026. То есть немного, конечно, не актуальный, некорректный, да. Но это не от нас зависит. А если можете, напомните, сейчас какой тариф действует? Чтобы тоже люди... 27 рублей с человека в месяц. 27 рублей. Это очень маленько, конечно. Да, согласен. И то не все платят. Я помню, когда мы делали большой материал про мусор, мы тогда изучали как раз статистику, 70-80% населения не платит. Да, в общем, даже эти мизерные тарифы. Больше 50 не платят. Будем надеяться, что эта ситуация тоже когда-нибудь изменится. Саид, спасибо, что поделились информацией. Благодарю. Всего доброго. Всего вам доброго. До свидания. А нашим слушателям напомню, с нами на связи был начальник управления благоустройства Саид Курипа. Он рассказал о том, как коммунальные службы занимаются вывозом мусора в столице.